Перший танк це був провал, як ви вважали. Но я считаю, что всю игру команда провела не на достаточно высоком уровне. И та расслабленность, которая была с первых минут, не позволила тому же Ермоленко сегодня два раза отличиться, когда в других матчах он забивал более сложные мячи. Эти чутки, которые заявились еще до Ермоленко, они какие-то подгрунтя хоть мают? Расскажите, пожалуйста. Вы знаете, я... вы какие имеете четки, Что... Ермоленко? Ну, что он не захотел играть в минулом матче. Послушайте, это такие глупости, это бред от некоторых наших журналистов, которые просто бредят, или им это что-то у Ермоленко была травма спины. Мы даже не знали, сумеет ли он подготовиться к этой игре. Он, по-моему, только в среду начал тренироваться. У него действующий контракт. И Ермоленко прекрасно знает, и все знают, что если по нему поступят предложения, мы будем его рассматривать. А то, что он из-за чего-то демарш устроил, мне вообще невозможно устроить демарш. Наверное, вы меня плохо знаете, как президента, Пло. какие могут быть демарши, если я перед всеми футболистами четко выполняю условия контракта. Букани, кажут чутки, из ж таки про бывший У вас есть пропозиция на столе? Только разговоры, пока нету никаких, никакой конкретики. Он уехал делать операцию на Гланды. Я знаю, в Бельгию должен завтра вернуться. И обычно у нас все трансферные новости происходят на ленточке, как говорят. Сожжем, естественно, если будет по нему предложение, мы его тоже рассмотрим.